Привет, бабуль. Я, как обычно, встал в 8 утра и первым же делом записал свой сон. А сон был такой. В нашей квартире я обнаружил дождь из громадных пауков. У большого из которых, знаешь, были такие длинные красные лапки вот. Но потом ты пропылесосил, и он высосался в пылесосе. Дальше я встал с кровати, сделал себе зарядку, пошел в туалет, почистил зубы, умывался, позавтракал своим любимым бутербродом с чаем. В 8:49 я переоделся и пошел на работу. На тот момент на улице было аномально холодно. На работе все как обычно. Следил за порядком, помогал посетителям, смотрел на новинки в магазинах. Например, в 3D-печати появилась гусеница нового цвета. На первом этаже я часто видел, как люди покупают себе еду в супермаркете. Вроде они покупают разные, но некоторые покупки повторяются. В автомат за весь день играли только один раз. Это была женщина с 2 собачками в тележке. Она долго играла, но при этом никак не могла выбрать себе подходящую игрушку. И, наконец, когда собачки уже окончательно устали, она ушла оттуда. И я заметил, что там остался еще один кон и доиграл за нее. На 3-м этаже я перебросился парой фраз с Романом Константиновичем. Вот так вот, большая кровать. Он рассказал свои впечатления об отпуске. И все? Нет. Тапочки, халат. Какао. С 14:00 в фотостудии начало организовываться мероприятие. И я за этим процессом наблюдал. А организатора этого мероприятия звали Веня. Он бизнес-стартапер. Он сказал, что хочет устраивать здесь быстрые свидания. Прям как на Западе. А потом он попросил меня помочь передвинуть диван. Да, помоги. А теперь в другую сторону. Вот тебе. Стоп. И еще на себя еще чуть-чуть. Ага. В обеденный перерыв я пошел на 1-й этаж, чтобы полакомиться гречневой лапшой. А на десерт уже попробовать свои любимые шоколадные эклеры с горячим чаем. В магазине напротив там были печенья, но, на мой взгляд, эклеры были вкуснее. После обеда я пошел походить и по 2-му этажу, и по 3-му. И вдруг я уснул там. Но Веня вовремя меня разбудил. Очень нужна твоя помощь. У меня одни девушки пришли. Очень нужно с ними поговорить. Не хватает мужчин. Он сказал, что для этого мероприятия ему очень не хватает всех других остальных мужчин. Посмотри, какие хорошие девушки пришли. Вон Марго сидит, улыбается. Красивое платье одела. Как оказалось, на Венино мероприятие пришли только 2 женщины. И он хотел, чтобы хоть одна из них ушла не с пустыми руками. Мне повезло, что не сел к Пухлой. Она оказалась большой похабщицей и задавала мне неприличные вопросы. 2-я Марго была пристойной, и мы разговорились. У меня дядя работал на складе, так он постоянно домой. То стиральную машину принесет, сворует, то холодильник домой принесет. Серьезно? А ты тоже воруешь? Я? Нет, ты чё, я никогда не ворую. Нет? Здесь воровать-то особо нечего. Ну, вообще-то, я никогда не ворую и еще не вру. Никогда. Никогда, представьте себе. Тем более, что моя бабушка всегда говорила, что всем тем, кому нечего скрывать, особо-то не нужно брать. То есть ты честно ответишь на любой вопрос? Ну, по сути, возможности. Ты дрочишь по утрам? Я уже хотел было уйти, но, слава богу, пришел другой мужчина и взял пухлую женщину на себя. Музыка сегодня будет? Веня хотел подключить Сейчас. музыку, чтобы было все как в баре, но Bluetooth-колонка почему-то не подключилась. Но здесь организация просто. Да? Ну да. Ну, ты на угощение посмотри. У меня у бабушки дома на столе больше всего. Понятно. Я работаю кассиром на заправке, живу с родителями. Вообще, знаешь, я хочу от них съехать, мне не очень нравится жить с родителями. В принципе, вот пошла на свидание, хочу найти парня. Думаю, может быть, съехать к нему или мы вместе снимать будем. Слушай, а ты один живешь? Очень мало парней, которые бы жили одни в своей квартире. Кстати, а какой у тебя любимый фильм? У меня «Титаник», представляешь? Я очень люблю голливудские фильмы. Знаешь, они такие сентиментальные, такие искренние. А ты детей хочешь? Детей? Да, почему нет?
Ну, классно. Ты не знаешь, что такое карта желаний? Ты серьезно? В общем, пишешь то, о чем ты мечтаешь. Допустим, я хочу стать богатой. Я пишу на этой карте, я хочу разбогатеть. И нужно каждый день смотреть на это желание, пытаться его визуализировать, понимаешь? И потом через месяц ты разбогатеешь. И так можно что угодно загадывать. Там богатство, деньги, слава. Все можно сделать благодаря этой карте. Нереально, ни разу вообще не пробовал даже карту желаний. Ты дашь ему ответить или так и будешь трещать? Ты с собой разговариваешь или с ним? Если с ним, то заткнись и будь добра слушать. Какой у тебя любимый герой фильма? Ну, наверное, Человек-паук. Прикольно, фантастику любишь. Молодец. А теперь задай ему менее идиотский вопрос. Ты один живешь? Ну, раньше я с бабушкой жил, но, к сожалению, она недавно умерла. А когда? 82 дня назад. А родители как твои? Родители, они живут сейчас вообще в другой стране. Хотя я, конечно, не знаю, в какой именно, потому что я не то, что с ними редко общаюсь. Я даже вообще не видел их никогда в жизни. Никогда не видел родителей? Ни раз в жизни. Даже на похоронах не видел? Даже на похоронах. Хотя моя бабушка вообще-то не хотела никаких похорон. И все свои оставшиеся деньги перед смертью она хотела не тратить, а оставить их мне. И вроде бы у меня есть наследство, а вот на что его потратить, у меня никаких идей вообще нет к этому. Ты серьезно не знаешь, куда деньги потратить? Слушай, вот у меня, например, мечта. Я мечтаю поехать в Зеландию по местам, где снимался «Властелин колец». Но как это не знать? Деньги же, ну столько возможностей, куда их потратить. И сколько денег у тебя? Ну, у меня несколько золотых колец и 385 тысяч рублей. Ну, наследство, это же здорово. У тебя такие вообще возможности перед тобой открываются. Я вообще-то хотел попасть на шоу «Минута славы», потому что моя бабушка обожала эту передачу, и мы с ней часто смотрели ее по телевизору. Хотя вроде бы у меня вообще-то нет никаких талантов. Ну, так вот кончилось. Уже после вас забронировали. Так я же утром смотрел. Было же еще время. Время-то же было еще. Забронировали, пока вы тут сидели. Тогда уже все. А нельзя ли как-нибудь договориться? Нет, нельзя. Ну, время перенести или еще о чем-нибудь поговорить? Нельзя. Ну, надо же сейчас убраться, все такое. Ну, подождите, мы всегда можем о А чем-нибудь что, договориться. подождите, блин, я уже сказал все. Мне надо все убрать здесь и новых завести людей. Задолбали уже такие, надо было раньше бронировать. Молодые люди, все, встаем, уходим. Живее, живее. Убирайте за собой вот это вот все. Что это тут такое лежит? Роман Константинович завершил это мероприятие раньше, чем хотел сам Веня. В целом там не было ничего интересного, кроме того, что господин, сидевший за мной, как оказалось, имеет большие связи на телевидении. Эй, дружище. Стой, стой. Слушай, я вижу, ты прикольный, ты талантливый чувак. У меня есть знакомая, она как раз работает в Останкино. Можешь сходить на кастинг. Ну, хотя таким ребятам, как ты, особо и помогать не нужно. Я дам тебе свою визитку. Если что, обращайся. Он сказал, что его зовут Ганчер, и что ему можно звонить в любое время. Потом я пришел домой, налил себе кефира, полил цветы, перечитал свой сон и сейчас буду ложиться спать. Спокойной ночи, папуль.